рисовать вот такую сову, умную ночную птицу. Простым карандашом рисуем контуры. Можно использовать любые подходящие предметы, а можно рисовать от руки. Начинаем раскрашивать гуашью ночное небо. Можно использовать все оттенки синего, фиолетового и даже черного. Коричневым цветом раскрашиваем сову, а также ствол и ветки дерева. Огромные глаза совы похожи на настоящие фонари, светящиеся в темноте. Лапки и глаза раскрашиваем оранжевым цветом. И пока оранжевый еще не высох, добавляем к цвету глаз желтый. На сухую кисть сначала набираем оранжевый с желтым, а потом желтый с белым, и короткими отрывистыми мазками рисуем нашей сове перья. Черным цветом рисуем брови, раскрашиваем зрачки и клюв. Сухой кистью берем коричневый с оранжевым и начинаем прорисовывать кору дерева. Затем добавляем белый с коричневым, и дерево становится освещенным лунным светом. Таким же способом, набирая на сухую кисть белую и коричневую краску, прорисовываем сове брови. Тонкой кистью густым белым цветом рисуем блики, и глаза совы становятся совсем как настоящие. Белым цветом прорисовываем клюв и лапки. Смешиваем зеленый с синим и, густо набирая гуашь, рисуем листья. Каждый листочек белым цветом добавляем тоненькие мазки, размешивая их с зеленым. Сова готова к своему ночному полету в свете луны.